Всем привет, друзья! Всем доброго времени суток! С вами Гранд Блэк. И я начинаю свое новое выживание в мире Майнкрафт. Еще и в новой версии. Это 1.10.0.3. Смотрите. Ничего я не нажимаю. Просто нажимаю бонусный сундук. Начальная карта. Пожалуй, пусть будет нормально. Ключ генерации ничего. Просто рандомно. Показывать координаты, потому что я должен знать, в каком я координате, чтобы я быстро нашел алмазы. Конечно же, нажимаю на экспериментальный игровой процесс. Ну как без него-то? Включить читы, сохранение инвентарь, сохранение инвентаря и выключение читов. Блин. Все, не, отлагало. Смотрите, без ключей генерации. Если, может быть, мне повезет. В тот раз я без седа около деревни заспавнился. Чтобы переручить. Блин, самое интересное просрал. Хорошо, я видео посмотрел. Сори, ребят, сид я не смогу вам показать, потому что, блин, у меня вылетело. Но, по-моему, я постараюсь. И в комментариях под этим видео я вам покажу. Блин, сейчас. Я вам покажу сид, и версию вы уже сейчас узнали. Это 1.10.0.3. Размер кнопки 98. Так. Да ёшкин кот. Все тогда. Вот и наш бонусный сундук. И там деревянная кирка и деревянный топор, картошка. И много-много таких интересных вещичек. Так, смотрим по карте. Мы должны идти. Ну, давайте пойдем в ту сторону. Сейчас я немножко добуду камня. Как вы видите, новые текстурки. Очень они мне нравятся. Я удивлен, даже вообще не лагает. Поставлю камеру сюда. Я, в принципе, давно не играл в Майнкрафт. Практически, как вы видели, я только вчера начал играть в Майнкрафт. И то обзоры. О, лава. Все. Смотрим сюда. В принципе, саженцы у меня есть, дерево у меня есть, все нормально. В принципе, я хотел найти деревню. Так, убиваем сразу овечек, чтобы не ждать ночи. Хорошо. И еда есть, и есть блоки. Все хорошо. Но
плохо, что я не заспавнился около деревни. Очень хотел. Так. О-о-о-о. Красавчик. Легко победил. Блин, мне нужна каменная кирка. Крафтим доски. Крафтим верстак. О! Новый блок, видите, ткацкий станок. Картографический стол. И стол лучника. И кузнечный стол. Не знаю, по-моему, не добавили функции этим этим предметом. Да нафиг. Я думал, что я вообще не скрафтил. Хорошо. Посмотрим. О, костер как... О, костер мы можем. Хорошо. Коптильно. Варочная стойка, да, это? Ну и костер тоже я скрафчу. Что можно еще скрафтить? Очень хочу посмотреть. Лампа. А, точнее фонарь даже. Узор знамений. Хорошо, фейерверк. Ну все тогда. Крафтим печку. Крафтим кирку, меч и топорчик. Иду сюда. Верстак, печка сюда. Ну и все. Теперь, если вы видите, ну, у меня яркость полностью до 100%. Ну, вы должны видеть это все. Я слышу скелета. Железо я добыл, но я не хочу тут торчаться. В принципе, шахты я не люблю. Хорошо. Ну, этого угля хватит мне. Этот верстак я оставлю. Просто мне понадобилось железо. Я его накопал. 4 штуки, к сожалению. Скрафчу себе меч. Так, по карте мы куда идем? По карте мы в другую сторону должны идти. Так, мне показалось, что красный гриб это костер. Ну вот серьезно. Огонь же как бы красного такого, красно-оранжевого, желтого цвета. Так. В принципе, немножко подлагивает. Но, в принципе, я к этому готов.
Хорошо. Мне еды много нужно. В принципе, мы теперь наконец-то в долину попали. Ну, биом долина. Убиваем даже рыб. Вы гады, куда? О, братишка, привет! Не-не-не-не-нет. Пока, братан. Ты там веселись со своим трезубцем. А я еще слабый. Приду к тебе с броней железной. И тогда поквитаемся когда-нибудь. Так. Вижу уже. Что я сказал? Как будто я пчела. Жужжащая пчела. Так. Вижу я лаву. Я очень хочу тут построить дом. Потому что я уже догадываюсь, что это каньон. Да, тут каньон даже. Хороший каньон даже. Так. Так. Приседаем. Вижу железо, уголь. Вижу... Все. Я дальше ничего не вижу. Пойду я туда. Все, я сделаю тут дом. Хорошо. Сундучок. Так. Где мои палочки? А, что надо? Для костра нужно уголь. Но у меня же есть уголь. А, весь уголь я потратил на печь. Хорош. Все, давай. Иду. Все. Мы теперь в тепле. Можно, в принципе, такую палатку себе сделать. Черная постель и белая подушка. Все. Хорошо. Так. Железо у меня приготовилось. Меч. Ну, и ножницы бы. Было бы хорошо, но не знаю. Хорош. Иди сюда, давай. Хорош. Красавчик. Опа. Не, мне нужна еда. А можно... А костер... У костра есть своя функция? Нет, нету. Жаль. Хорошо. И, кстати, этот костер дерево не сжигает. Это очень хорошо. Молодцы разработчики. Так. Надо покушать. Блин, я привык к террарии уже. Хорошо. В этот сундучок я поставлю кактус. Семена. Ну, семена я уже посажу куда-нибудь. Поставлю туда это и это, и это. На всякий пожарный пусть будет
Ну и земля. Ну и земля мне вообще не нужна. Где бы посадить? Посажу я это все. А как я посажу-то, если у меня нету мотыги-то, а? Давай. Опа. Дай мне морковку. Дай мне морковку. Ну ладно. Мог бы еще и дать железо. Мне бы еще лучше было бы. Я бы мог бы искрафтить кирку. Так. Деревянная мотыка сделана. По-моему, еще и распаханная почва и изменилась. Как-то у нее текстурка изменилась. Да, она изменилась. Она как-то стала реалистичней. Все, у нас есть своя ферма. Ну и тростника ферму будем делать. Но я тут буду официально жить. Не буду, ну, где-то, что ли, десятичном сериям я уже буду строить дом. Но сейчас я хочу как древний человек жить. С костром. Так. Подушка. Блин, куда ты пошел? Хорошо. Хорошо. По-моему, у меня сейчас будет кроватка. К сожалению, убираем подушечку. И, к сожалению... О, еще можно сделать щит. Щит. Щит я сделаю сейчас. Мне просто надо нарубить дерево. Воу-воу-воу-воу, полегче, полегче, братан, да, ты меня сильнее. Годовой. Опа, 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 блин. Хорош, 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 хорош. Хорош, хорош, молодцы. Блин. Двойная битва. Скелет против зомби. И Гранд Блэк против зомби. Кто же выживет? Кто же выживет? Да, скелет выжил. Окей. У меня есть... Хорошо, что у меня есть карта.